Нахиба, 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 а, меня зовут Мишель, это мой Николь, и мы рисуем стрит-арт. Да, да. Ну, сейчас витраж буду доделывать как раз. Вначале ты делаешь контур, просто носишь его, и он создает борт где-то в 2 мм. И каждый сегмент, когда доставать контур, ты заливаешь краску равномерно. Ну, как стекло выглядит, когда доставать. Мы немного заработали в Днепре, там были первые заказы какие-то. И решили, что все, срочно приезжать. приехали в хостел на Олимпийской. где-то 4 месяца прожили. Ну, очень круто было весело. Да. Много иностранцев, много людей. Все время по ночам Не, гуляешь, вообще, смопочки. мне кажется, когда мы приехали в Киев, наконец-то дома оказались. Ну да. Наоборот, типа мы из какого-то непонятного путешествия, чего нас туда занесло, приехали домой. Мы жили в хостеле, и там не было возможности рисовать на холстах или какие-то большие форматы. У нас была краска строительная. Мы в качестве холстов пошли стены. Но рисовать начали лет в 8. Я просто помню первые картины 3. Такие осознанные, Мы делали уже вместе. Потом нам очень нравилось комиксы делать. Там свой журнал, что там выпускали. У нас просто была полная свобода с детства заниматься чем хочешь. Да, ведь решили, решили в школу не отводить нас. И мы до 6 класса дома учились. И после девятого тоже опять, типа, нам не понравилась школа, мы три года там просидели. Там реально ты, очень жестко. И да, да. Ты хочешь на фортепиано, иди в музыкальную школу, саксофон тоже, коньки, лепка, все, что хочешь. Короче, лучшие родители были. Могло и не быть, это чудо нам стало интересно. Ну, может, за границей куда-нибудь съездить там. Ну, дело в том, что ты получишь это образование, а не в дипломе. Типа, может это получиться, если что-то интересное получается? Ну, родители сразу, да, помогали. Ну, как тут не найти себя, если ты можешь делать все, что хочешь? А папа изобретатель, а мама была журналистом, она рисует очень круто. Хотя сейчас они вместе вообще создают мобильные дома. Свичка это музыкальный фестиваль, который проходит уже пятый год подряд. Здесь собирается очень много интересных артистов, музыкантов. Вот. А в этом году еще э, пригласили художников, чтобы помочь с оформлением. Оформляем э, стены, не только. Помогли с мерчем. Объединение стиля стрички, который в этом году их паттерн, и наших джунглей. Видим как новый формат, который хочется развивать очень в Киеве, чтобы он разрастался все больше и больше. Я бы, наверное, рассказала больше про вызов. Это не фестиваль и не выставка. И не тусовка, это что-то между. Там и скейт-контест, и куча разных диджеев, и фотографы, и инсталляции, перформанс, музыканты, ну, художники. Идея в том, чтобы объединить очень много интересных компаний, которые между собой не общаются. Конечно, как-то пересекаются, но так, чтобы вместе тусоваться, целенаправленно. Техтографики, кстати, не всегда в один тусовке, Диджеев своей. А скейтеры да, у них мирок, типа. И чтобы они все вместе тусовали, что-то создавали и вдохновлялись тоже. По сути, искусство вдохновляется искусством. Thank right. Киеве сейчас вообще очень очень все круто в плане искусства. Мы просто побывали в Берлине, офигенно, конечно. Но приехали сюда и поняли, что вот здесь такое много другое, но тоже будет очень скоро. Здесь, хоть можно что-то делать, работать спокойно. Но это плюс для того, чтобы жить здесь, потому что, ну, как бы, это наш дом, и мы можем его еще как-то менять. Не просто ты знаешь, уже приехал на крутое место. ты типа, просто живешь себе в Нью-Йорке и круто. Так от тебя что-то влияет. Ну, что зависит.